вы заходите на сайт и видите большими буквами написано «Готовый камин» и цена. И вам кажется, что вот как он выглядит на картинке, то вы, собственно, и приобретаете. Однако далеко не всегда это так. Поэтому нужно уточнить то, что нужно помимо самого комплекта для его установки. Там могут быть отдельно каминные решетки для вывода теплого воздуха, там могут быть материалы, которые нужны для сборки, то есть, например, специальная термостойкая мастика. Все это, как правило, в стандартные комплекты не входит. Также это не имеет отношения к дымоходу, это именно материалы, которые нужны для создания герметичного каминного короба. Если вы не учтете эту проблему, то, скорее всего, вы не сможете верно рассчитать ваш бюджет, и, соответственно, это будет очень неприятным огорчением.